Все люди продают свое барахло, тусуются, кушают э, еду, пьют э, легкие всякие прохладительные охладительные напитки, продают разное абсолютно, играют на пластинках диджей, прыгают в резиночки, занимаются детской анимацией. Все средства, которые мы э, получим от организации этого мероприятия, все, что нам сдадут э, продавцы, мы отдаем в таблеточки. Это благотворительный фонд, который занимается помощью онкобольным детям в Ахмадете. мероприятие будет будет конечно же на регулярной основе как и э, другие которые мы здесь проводим уже в течение трех лет там рождественские ярмарки вот такого же европейского масштаба вот э, масленицу э, ну и вообще можно много чего делать главное чтобы наши э, люди которые привыкли путешествовать по миру по европе и ходить с восторгом по, например, пешеходной какой-то центральной улице или району европейского города говорить, боже, как хорошо, что машины здесь не ездят и не паркуются, вот, потому что перекрыто, а мы здесь не можем даже на полдня перекрыть, потому что все же возмущаются, как это так, не сделали парковку. Ну, в общем, мне кажется, это маленький такой шажочек вместе с нашей прекраснейшей страной для того, чтобы двигаться в светлое европейское будущее. А я купила себе очень-очень-очень странные туфли, и я не жалею. Сейчас она ну, такая как бы активная, да, там что-то делает. Ее нужно поставить, конечно же, вверх, вверх головой, вверх головой. И начать что? Гладить ее по головке. Вот так вот. Гладить, гладить по головке. Йога.